Катя. Камень-Шахтинская школа-интернат. Метель Пушкина. Едва Владимир выехал за околицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не видел. В одну минуту дорогу занесло. Окрестность исчезла в огне мутной и желтоватой, сквозь которую летели белые хлопья снега. Небо слилось с землей. Владимир очутился в поле, напрасно хотел снова попасть на дорогу. Лошадь ступала на удачу, поминутно то въезжала на сугроб, то проваливалась в яму. Сани поминутно опрокидывались. Владимир старался только не потерять настоящего направления, но ему казалось, что уже прошло более получаса, а он не доезжал еще до Жатвинской рощи. Прошло еще около 10 минут, рощи все было не видать.